Здорово, друзья, с вами Ярик Бро, и это вторая часть метели. Я хотел поставить на паузу, у меня, и, получается, начать игру с... начать игру с... начать с игру с того, где мы остановились. Я немножко просто отвлекся. И... В связи со сложившимися обстоятельствами. Давай. И это вторая часть, короче. Надеюсь, меня слышно. Погнали. Нет ничего. Нет ничего. А тут есть. Нету. Тут есть? Есть. Так вот, я пытался записать видосик на... уже поздоровался, все, и... Ой, капкан. И хотел, короче, уже... Иди нафиг. Хотел уже было, поставить на паузу, чтобы, продолжить с той первой части, короче. А у меня, короче, вот эта штука, на которую я сейчас тыкнул, пропала. Давай, иди уже быстрее. Не могу. Тыц. Мы станцуем перед маньяком. Макарена. Макарена. Да, все на месте, кроме отмычки и ключа. Макарена. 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 Все, давай сваливай. Давай. Ключик. Далее скроем. Что ли? Так, вот как одна. Вот он спрятал. Ну ладно, погнали. Где-то тут тоже капкан. Блин, я что, не вижу, что ли, носок слепой? Вот тут он где-то. Или тут нет его? Да, походу, возможно. Ничего такого. Ничего страшного. Тяу. Погнали. Макарена, собака. Если бы я сейчас взял бы стул, то он бы меня спалил бы. Эй, Макарена. Эй, Макарена. Эй, алло, откройся. Тут ничего. Стоп, Да, я отсюда все забрал. Тут ничего нету сверху. Блин. Так вот видно? Блин. Вон что-то там. 108. Погнали. Нет. Может, 808? Не то. Ладно.
Ладно. Так. Так, тут ничего нету. Тут метла, швабра. Топор без рукоятки. А я уже забыл, как тут эту игруху проходить. Так, стоп. Обойдем. А что тут у нас? У нас тут ключ. Ладно, побежали. Блин. Рель, походу, тут капкана нет. Да. Да иди нафиг. Нет, тут тоже ничего. Тут. Вот тут, скорее всего. Нет, ничего, ладно, пофиг, погнали. Погнали отсюда. Блин, я забыл, как тут эту игруху проходить-то. Блин, наверное, вы меня не слышите, да? Плохо очень. Стоп. Да, там была эта фигня. Ладно, сейчас, короче, блин. Да, все на месте, окей. Все, давай, сваливай. Макарена. Все. Стоп. Это дощечка не перекладывается. Ладно, может, что тут есть. Ну, я не знаю. Ладно. Ой, тут капкан. Погнали, сейчас. Получше посмотрим. Иди нафиг. Да, согласен, Юджин. Ничего тут нет, блин. Блин, я не знаю, где можно найти еще этот ключ. Я попробую поискать. Вилла нельзя вытащить. Ну, я, короче, косплей смотрела. Как идет. Да, нельзя взаимодействовать с предметами. Даже в моей камере пока он тут находится. Так. Макарена. Типа, танцевальная арена, это как будто бы это изгнание этого маньяка. Макарена. Сейчас еще на сам представь. Макарена. Макарена. Валим. Ой, сейчас давайте попробуем разглядеть все-таки, что там находится. Ну вы же видите, там 8, да? Блин, это нема. Да понимаю. Ладно, погнали. Еще посмотрим. Что-нибудь, может, тут есть, но я не знаю. Ну, блин, ну пожи, ну. Тут нема не шо. Тут тоже не шо. А тут не шо тоже. Ладно. Блин, по-любому надо открыть этот. Ну, погнали, берем пароль. Это не так сложно. Открыть нет? Ну ладно. Давайте со 100 начнем. 108. Нет, окей. 208. Нет. 308.
Нет. 408. Нет. 508. Тоже нет. Ну ок. Типа погнали. Ну. 608. Вот я нажимаю на открыть, не открывается. Ладно. 708. Ладно. 808. Ладно. 908. Ладно. И 1008. А, блин, ну... Ладно. Блин, может тут что-нибудь есть? Тут? Не. Шкафчик можно спрятаться? Нет, ну ладно. Нет, ну ладно. Ой, так. Ну, там виднеется что-то там 8. А может 198? Я просто... Может я просто и шаг слепой. Ладно. А что так пахнет, как будто... Ну и вот, ты... Блин, может быть 298, я не знаю. Ну ладно, уговорили. Пофиг. Потом, короче. Сейчас пойду еще получше погляжу. Может там 8-8. Нет. Там явно либо 0, либо 9. Блин, ну вот как туда попасть? Где нож тем более? Ладно, ладно. Уговорили. Погнали еще разочек посмотрим, сходим. Блин. Тут ага, ничего нет, Да ёкарный. Ёкарный бабайшин, там ничего нету опять. Ну блин, ну. А чё, отмычкой нема? Да. И дверь тоже не вскрыть отмычкой, да. Ну ладно. Ну давай, Макарена. Ай, Макарена. Макарона. Шо тебе надо? Шо, я тебя выше тебя. Вроде все на месте. Согласен. Кроме отмычки. Ой. Пойдем попробуем. Пойдем вскрыть попробуем. Ну. Скотчем. Хорошо. Щиток закрыт. Щиток закрыт, а как его открыть? Вот в чем вопрос. Бобик или Мопс? Так, ну... Блин, я реально не знаю, что делать. Ну, типа, ну, как с этим всем взаимодействовать? А вот тут вот... Блин. Болтами. Ой, блин, чуть не попался. Болторез нужен. Да? Блин, ну. Чуть, блин, фух. Чуть не это самое. Блин, по-моему, тут что-то это...
все тут открывается, да? Вот никак. Да, отмычка типа нельзя, да? Скотч содрать. Пойдемте попробуем еще что ли разочек, а? Блин, а нет, тут ничего нету. Вот дерьмо, согласен, мужик. Беги, беги. Фух, я успел. Да, от начала мы не продвинулись. Какой-то бессмысленный ролик. Да иди нафиг. Макарена, Макарена, Макарена. Что-то здесь не так. Вроде все на месте. Иди нафиг. Макарена, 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 Макарена. На-на-на, тра-та-та, тра-та-та. Макарена, Макарена. Все, иди ты нафиг. А это типа из второй части, да? Ну, может, лучше первую попроходим, друзья? Потом вторую. Чем мы с третьей сразу начали? Да, погнали. О, это что, типа... Ладно, давайте пока. На связи был Ярик Бро.